прекрасная девица, заря зареница на самом краю света, где небо с землей сходится. Небо сходит солнце красное над синим океаном морем. Очи у нее сокольи, брови собольи, шея лебединая, походка павлиная. Алый цвет у нее по лицу рассыпается. Домушка, сватай меня за зарю зареницу. Да что ты, батюшка? Али я собой не молодец. Спору нет, спору нет. Ты еще молодец хоть куда. Знаешь ли ты, какого народу племени? Дочь месяца ясного, сестра солнца красного. Сыщите мне зарю зареницу. Так, пожалуй, у вас сукном. Ага, сукном. А не сыщите, так, пожалуй, батагом. Ага, батагом. Ну вот, и быть посему. И вам, дураки. Сказывай. Сказывай. Ой же березки, прекрасная девица, заря зареница. В обхвате она имеет три вершка четвертью. Сама из себя зря зарядится, дородная, дорубяная. Ишь ты, в плечах у прекрасной девицы зари зареницы, коса сажень, грудь колесом, руки лопаты. Бывает же такая красота. И во сне такое не приснится. Нет. Заказанный и зверю, и человеку. Одна жар-птица прилетает к ней в сад клевать золотые яблоки. А, ишь ты! А где же Иванушка? А вот он я. Пора вам, сыны, в караул отправляться. И кто это нашу рожь по ночам топ? Непременно надо поймать вора. Становитесь с трех сторон поля, да следите в оба. Со мной дело не встанет. Не впервой мне на карауль стоять. А ты что, зазевался, Ванюша? А как ее поймать, жар-птица-то? Чай руки обожжешь, а? Эх ты, разинюшка! Ну, иди.
Из лукошка за окошко. Через перекладину. Утащила Пашка кошка. Дядину говядину. Брысь, брысь. Подавись, подавись, Жанина. Дядина говядина. Не для кошек дадина. Из лукошка за окошко. Через перекладину. Утащила Пашка кошка. Дядину говядину. Брысь, брысь. Подавись, подавись, Жанина. Дядина говядина. Не для кошек дадина. Брысь, брысь. Подавись, подавись, Жанина. Мне бы парню два могучие крыла, я догнал бы в небе вольного орла. Летел бы я высоко, высоко, улетел бы я далеко, далеко. Отпусти! Она найдешь двух коней, как еще не видела, да в придачу коней!
Брат Гаврила, носку-то я вижу знатно прокараулил под окошком у соседки. А ты? Что? А ты, сонная тетеря? Что? Много ли накараулил у сеновали? А? Гаврил. Ну что? Что ж теперь нам делать, да? Ведь старик с нас просит, а Гаврил, ну-ка. Облей ты мне воду из колодца, а я тебя. Ой. Рада бы на карауле стоять, да дождь был, да ниточки промочил. И то. Экой ты я дурень. Такого коня упустил. Ай! Он таких достал. Да, таких коней в Сох не запрягешь. Кривы-то у них какие. А что им взять да свести? Куды? Куды?
Нынче же взять и свести их на базар да продать. Ну, что нынче? Сейчас же. И то. Говори, а как же Иван? А что Иван? Привезем Ивану с базара в ногу, шапку с позвонком. Да сапожки из Каблучкова. Thank you.
корни. Кто хозяин? Ваша светлость. Ваша милость. Кто хозяин? Это пара, царь, моя. И хозяин тоже я. Ну, я пару покупаю. Давай руку. Продаешь ты? Нет, меняю. А что впромен берешь? Что впромен беру? 2-5 шапок серебра. Ага. Не дорого ли? Только по цене товар. Отвесить! Царь, батюшка! Отвесить, отвесить! Ну, кидавай шапку. Кидавай, скидавай. Да нет, говори. Ну что, видал? Ну скажи ты, я. Ну вон. Сядь, коней. Эй! Чё? Твои кори-то моим конюхам не даются. Ну, молодец! Ну, придется, видно, и тебе вместе с ними на службу ко мне идти. Ага. Ну что ж, это можно. Только чур со мной не драться. У нас в деревне этого не любят. Хотя какая ж такая ваша деревня? А такая, не меньше города. Ну. Да. 4 двора, 8 улиц. Ну-ну-ну-ну. Назначаю тебя старшим конюшенным. Это? А я куда делся? Был здесь, вышел! Выходит, старый холоп, что старый пес. Да-да-да! Со двора долой, да и под лавку! Под лавку! Царцарап! Отдай пастуху ключи царевой конюшни! Ну что ж, братцы, кланяйтесь отцу, к родному дому. Ивана, цап-цап! А я, коли что, верну! Иван! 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 Ну, погоди же, деревенщина! Oh,
охота. Шел я полем, шел я лугом, шел березовым леском. Повстречался с милым другом, быстроногим горбунком. Дружба гонит прочь невзгоду, сушит черную беду. Я с тобой в огонь и в воду, друг, товарищ мой, пойду. Ивана!
Иди, батюшка, иди. Идем, идем. О, ты по что меня будил, а? На тебя донос, Ванюша. Что-то? Ты по что перо от царевой казны утаил, а? Ума не приложу. Какое перо? Ой, ли, так ли? Так. А это что? Я прощу, прощу твою вину, если сыщешь мне зарю зареницу. Что ты? Пути к заря зареницы заказаны и зверю, и человеку. А как же ты перед всей челядью похвалялся, что можешь ее найти, а? Никогда я этого не говорил. Как же это ты не говорил? Я слышу и твои глаза. Своими глазами слышал. Разрази меня гром. Я слышал! Все слышали! Все слышали! Все слышали! Вот тебе мое последнее слово. Не найдешь зари зареницы, качаться тебе меж двух столбов перекладиной. Даю тебе 3 дня сроку. Ступай, холоп. Добыть зарю зареницу. А живет она на краю света. Не плачь, Иванушка, слезами горю не поможешь. Чуть засветет, отправимся с тобой на край света за зарей зареницей. Слава Богу! Отправил Ивана по зарю зареницу. Я его послал той дорогой, что лежит справа от 3 соседок. Так ведь там же дикий зверь рыщет. Ехать вправо. Ага. Поедем-ка мы лучше влево, а? Ну, коли уйдет он от дикого зверя, так не уйдет от тихих людей. Ты подослал их Ивана убить. Так значит, куда ни кинь, все крик. Смерть неминучая.
Сарой рисят песню. Ой, лихая судьба. А дубрава рыщет свище, а сарая голодьба. Буйными потагами рыщет над оврагами. Обед вон и бубенцов сторожить в лесу купцов. Голодьба одетая в рубище одета, рыщет свищет и поет, уж силками коми рьет. Не погасит ночь зорницу, не накличет сыть беду. Я найду красу девицу, царский терем приведу. Не заманят нас палаты царским пленным золотым. Мы с тобой конек крылатый, край родимый улетим. Я тебе травы зеленой накашу в родном краю, ключевой водой студеной, из колодца напою. От кручины в злой неволе глохнет песня соловья. Солнце в небе, ветер в поле, наши верные друзья. Thank you.
чем земли пожаловал? С ясным месяцем познакомиться, на зарю зареницу полюбоваться. Я Иван, царя Афрона сват. Нам не до сватовства, у нас в дому несчастье. Чудо-юдо рыбы-кит проглотил зарю зареницу. Эка горе, эка горюшка. Видать, ты ее жалеешь. Да мне без нее света белого не видать. Ну-ка ты с добром входи. Месяц с утра по ней слезы проливай. Может быть, ты развеешь его тоску. А я на тебя снизу глядел, свет твой по ночам в поле стерег. Здравствуй, месяц месяцович! Здравствуй, пастух! Чудо-юдо рыба-кит проглотил зарю-зареницу. Коли хочешь сослужить мне службу, опустись на дно океана. Скажи царю морскому, пусть освободит зарю-зареницу. Не то буду море мутить, пока все его царство не замутится. Эка штука-то! Я и плаваю-то по-топорному, а тут плыви на самое дно. Плыви, Иванушка, верни зарю-зареницу. Ну что ж, пожалуй, попробую. Ну, прощай, родимый, и не поминай лихом, коли что. Thank you.
Это что за птица? Эй, ты, чудо-юдо беззаконное! Зачем унес под воду Зарю-Зареницу? Месяц Месяцович гневается! Ну и пускай гневается! Мне-то что? А то, что не утихнет буря на море, пока не вернешь Зарю-Зареницу! День и ночь солнце с месяцем будут мутить море, пока все твое царство не замутится! Конюшенному Ивану
попариться с дороги. Ага. Кинем его в котел. Ну, ежели не сварится, так и твоя милость сможет окунуться. А Ивана до утра взять под стражу. Ванюшка. Зорюшка.
Иванушка, беда, беда. Что так, Зорюшка? Царь вздумал тебя погубить. Вот лазоревый цветок, береги его, он выручит тебя из беды. Прощай. Сыскал ему Зарю-Зареницу, задумал он наградить тебя по-царски. Пойдем, милый, пойдем, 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 милый, пойдем, пойдем. Что это? А пойдем, милый, пойдем, пойдем. Пойдем, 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 пойдем. Цветок. Что? Цветок.
Господи, благослови. Сварился. Крутую сварился. Нам с тобой да радоваться, суженый мой. Никогда не высыпал.